Доброго времени суток, уважаемые телезрители, с вами Ильдар Баба. Ну вот наконец-то я доделал ремонт в своей квартире. Ремонт пришлось сделать своими руками, так как я не знаю пока местных рабочих, которые смогли бы удовлетворить мои запросы по качеству. Ремонтов в своей жизни я сделал очень много, но чтобы своими руками первый раз. Ну, а если что-то хочешь сделать хорошо и качественно, сделай это сам. И вот так мне пришлось освоить еще одну профессию, на этот раз строительную. Ну, а кому сейчас легко? Я вам сейчас покажу, как выглядела эта квартира на момент передачи ее застройщикам. Извините за качество видео, но другого нет. Мы пришли в этот мир учиться, пройти определенные уроки и получить новый опыт. И для тех, кто любит и не боится что-то делать своими руками, я дам полезный лайфхак. Я покажу, как нарезать потолочный плинтус. Итак, чтобы получить вот такую красоту и обыграть углы, надо уметь нарезать плинтус под 45 градусов. И чем больше, шире плинтус, тем сложнее его нарезать. Что для этого нужно? Для этого необходимо иметь стусло и острый нож, ну а также твердое намерение. Я использовал вот такой кухонный филейный острый нож. И причем, чем длиннее лезвие, тем вам удобнее будет работать. Давайте сначала договоримся о терминах и понятиях. Существуют внутренние углы и внешние углы. Также у каждого угла есть левый плинтус и правый плинтус. Соответственно, нам надо научиться нарезать 4 вида плинтусов. 2 внутренних, левый, правый, и 2 внешних, левый и правый. У каждого плинтуса есть плоскости прилегания. Это потолочная плоскость прилегания, она вот находится здесь, и пристеночная плоскость прилегания, она вот находится здесь снизу. То есть эта часть прилегает к стенке, эта часть прилегает к потолку. Итак, надо запомнить 4 правила, когда вы размещаете плинтус в стусле. Первое правило. Если вы правша, то всегда плинтус надо располагать на левой стороне стусла, независимо от того, правая сторона угла это или левая. Внешний угол вы нарезаете или внутренний угол.
Второе правило. Всегда надо располагать плинтус потолочной поверхностью вниз, к основанию стусла. А пристеночную поверхность надо прижать к борту. Далее, друзья, третье правило звучит так. Если мы готовим плинтус, левый плинтус, то надо его прикладывать к ближней стенке стусла, независимо от того, какой угол вы собираетесь нарезать, внешний угол или же внутренний угол. Если же вы хотите нарезать правый плинтус, то его всегда надо прижимать пристеночной поверхностью к дальнему борту. Опять же, независимо от того, какой угол вы собираетесь нарезать, внешний угол или же внутренний угол. Вот мы нарезаем правый плинтус, мы его прикладываем к дальней стенке потолочной поверхностью вниз и пристеночной поверхностью к дальней стенке стусла. Опять же, он находится с левой стороны, мы его придерживаем левой рукой, нарезаем правой рукой. То есть соблюдаем все правила. Так, переходим к правилу номер 4. Если вы нарезаете плинтус для внутреннего угла, то вектор движения ножа должен быть внутрь, справа влево для левого плинтуса, и для нарезки правого плинтуса внутреннего угла движение ножа справа влево внутрь, но только от дальнего борта стусла. Таким образом мы как бы нарезаем внутреннюю стрелку, направленную внутрь, влево, если рядом расположить плинтусы. Вот мы нарезали левый плинтус для внутреннего угла. Хорошо, теперь нам надо нарезать правый плинтус для этого внутреннего угла. Итак, выполняя все правила, держим плинтус левой рукой, располагаем правый плинтус для внутреннего угла к дальней стенке потолочной поверхностью вниз. Я специально взял неокрашенный плинтус для того, чтобы нарезать правый плинтус внутреннего угла, для того, чтобы вы не путали правый и левый плинтусы. Сейчас я покажу, каким должен быть вектор движения инструмента для нарезки правого плинтуса внутреннего угла. Итак, если совместить оба плинтуса, получится вот такая конструкция. И вот у нас получился внутренний угол. И если перевернуть конструкцию и приложить к потолку, серого цвета плинтус окажется с левой стороны, и с правой стороны будет белый плинтус. Я бы хотел сейчас наглядно, визуально показать четвертое правило, чтобы было вам легче понять и запомнить. Перед нами лежат два плинтуса. Они расположены именно так, как должны быть расположены в стусле. Снизу получается ближе ко мне плинтус серого цвета. Это левая сторона. Сверху белый плинтус, это правый плинтус внутреннего угла. Далее, для того, чтобы правильно использовать правило 4, нужно просто понять, как оно работает. То есть мы вырезаем как бы внутренний угол в двух совмещенных плинтусах. Вот таким образом. Движение инструмента идет вот по этой траектории.
А сейчас я покажу, как нарезать левый плинтус внешнего угла. И движение ножа у нас идет слева направо. Мы нарезали левый плинтус для внешнего угла. А сейчас я покажу, как нарезать правый плинтус для внешнего угла. Делается это вот таким образом. И вот здесь визуализация 4-го правила, для того, чтобы вам легче было понять. Если совместить оба плинтуса, левый и правый, которые мы нарезали для внешнего угла, мы их совмещаем потолочной поверхностью, таким образом, как они должны располагаться в стусле. И вот я сейчас приложу для наглядности фрагменты внутреннего угла, для того, чтобы вы понимали различия. И приложив плинтусы потолочной стороной друг к другу, мы получаем как бы вырезанный внутренний угол или стрелку, направленную вовнутрь. И в случае нарезки внешнего угла эта стрелка направлена наружу, как вы видите. Для меня было так легче запомнить, когда я учился нарезать плинтусы. Поначалу я путался, не мог понять, что я нарезал, какой угол внешний или внутренний, левый плинтус или правый. Было испорчено много плинтусов, пока я не научился это правильно делать. Друзья, надеюсь, данное видео было полезным для вас. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите в комментариях свои советы и замечания. Буду рад общению. Всегда ваш Ильдар Баба.